Медовая лепешка вытягивает в себя всю гадость за 20-40 минут, затем ее выкинуть. Следить, чтобы не съели домашние животные, могут умереть. Взять мед 2 столовые ложки плюс мука 2 столовые ложки плюс 1 яйцо. Это на одну порцию. Если нужна лепешка большего размера, то сделать еще дозу. Лепешка должна быть средней густоты, не растекаться, но и не рассыпаться. Нормальная консистенция добивается изменением количества муки. Лепешка накладывается, например, на печень, сверху накрывается целлофаном и тряпочкой. Если необходимо, то тряпочка прикрепляется пластырем, если вы собираетесь в это время не лежать, а двигаться. Лепешки хорошо снимают боль, дают облегчение при мастопатиях, нарывах, фурункулах, воспалениях легких, синуситах, ангинах и тому подобное. В день можно оставить несколько раз, но обязательно новые. Ставят столько раз, сколько необходимо для облегчения или выздоровления. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!